Нет, не нравится. Могла бы сначала со мной посоветоваться. Ну и в чем-то виновата. Ну, спасибо большое. Что это? Это я тебя хочу спросить. В твоей прикроватной тумбочке нашла. Первый раз вижу вообще. Слушай, ну что ты врешь, а? Это кого из твоих подруг на художество потянуло? И в какой стати ты домой это приносишь? Что, нормально ты потянула? Надо сесть прямо на стул и посмотреть. Это феминистская история. Не надо было бить тебя своей художественностью. Я не хочу это слушать. Я не могу тебе ничего объяснить. Хочу показать фото. Ну, скажи сама. А? Что это? Откуда это? Это сам. Ты смеешься? Я строго рисовать не умею. Своими глазами видела. Ты что, не помнишь случай? А, я что помню. Ты вытащил рисунок из моей сумки. Я думал, это один и тот же рисунок. Раз, два, еще не пошел. Так это ты рисовал? Ты не разыгрываешь, да? Зачем? Не рисовал я ничего. А мне кажется, что я посмотреть. Ничего себе. Откуда это? Да, Андрей нарисовал. Он в художественную школу ходил. Кто такой Андрей? Мой брат. Мы с ним двойняшки были. Ему в 13 лет он в ДТП погиб вместе со отцом и матерью. Родители умерли сразу, а Андрей погиб. Меня бабушка говорит. А ты фото Андрея мне показать можешь? Очень надо, правда. Георгий узнал на фотографии мальчика, который являлся его, и понял, что в его сильных душах покойного брата была склонность к нему. Кто? Ну ладно, кто знает, так и надо. Понедельник это четверг. 18:45. ТВ-TV. Сегодня особенный день. У меня на него большой план. Он для моих учеников. Я не позволю этой боли снести. Основная причина боли в животе– ложка устраняется. Она готова действовать через 12 минут после приема и понял телефон. Делает легче план. Ну, боли нет в моих планах. Теперь это
Чужая душа не ушла, потому что ты совершил ошибку в ритуале. Все так. Я в зеркало случайно сегодня посмотрел. Вот чужая душа за тебя зацепилась. Теперь она добилась своей цели, и подселенец может орудовать не только ночью, но и днем. Ничего, не хочет. Душа Андрея хочет отомстить своему убийце, а тебя она выбрала для мести, Почему не меня? потому что Нина в тебя влюбилась, поверила тебе, а души двойняшек имеют между собой тесную связь. И что мне теперь делать? Принеси мне вещь убийцы, и я попробую залить огонь мести, который пылает в душе покойного мальчика и не дает ей успокоиться. Ничего себе. Где мне искать убийцу? Искать не придется. Мстительная душа мальчика сама тебя к нему притянет.